Скажи, какие плюсы у бетонной монолитной лестницы, в отличие от деревянной или из металлокаркаса? Во-первых, это бесшумность. Она очень тихая. То есть она со временем не будет скрипеть, прогинаться? Никогда не будет скрипеть. И можно ее сделать практически в любых условиях. Кроме каркасного дома, видимо, да? Кроме каркасного дома, да. Если дом стоит на сваях, на деревянных полах, то там очень тяжело сделать бетонную лестницу. Как правило, там делают металлические. Там металлические лестницы только делают. Во всех остальных случаях, что на фундаментной плите, это бетонная лестница должна быть. Ее плюсы: она бесшумная, долговечная, я бы даже сказал, наверное, вечная. Вечная, она вечная, да. И ее можно сразу хоть чем отделать, хоть чем.